Okay. Yeah!

Своей Мой стиль э, выработался э, в городе ростов <свят> Это <свят> была дата, дату я могу назвать. Это было 12. Какой нынче месяц? 12 октября 2013 года, это было очень давно, это главное, что не сегодня. Э, я был вот, шокирован э, выступлениями моего... Напарника Александра Силкилов. Ну, он вдохновлял меня на какие-то действия, какие-то творческие прорезания э, между ног. Творческие прорезания между ногами на, на раз э, после счета 8 очень сложно, мы долго репетировали, это был наш звездный час. Спасибо всем, кто смотрел. Вы увидите это в дайджесте, вы увидите это на MTV, на телеканале Discovery, на телеканале YouTube. В YouTube вы можете увидеть это в разнообразных Это будет как канал. К сожалению, YouTube банит, банит все. Да? Что правда? Серьезно. Тебя вот, ну, в ВКонтакте. В общем, мой стиль — это единственный верный стиль, который стоит танцевать, и все. Все будет. Я никому не навязываю, никому не навязываю, конечно. Вы развиваетесь разносторонне, но вы понимаете, что правда, она есть правда, и от этого никуда не деться. Конечно, много разных стилей, но я лучший, я молодец. А этот человек в красном и черном, он выбрал неправильное сочетание — нету третьего цвета. Я вижу. Белый, Белый, Белый. Ну и что, что он сзади? Вот. Всем спасибо за мой стендап. Я тренируюсь не только по папе, я тренируюсь, сутки записывал дома. Мне помогал Серега, Рома, Ленга Невру, Толя, Света, Катя. Мне все помогали. Никогда не вру. Брат не моё, Брат не моё. Мой брат докажет. Да. Евгений. Да. кто да. Давайте продолжим. Наши финалисты отдохнули. Я люблю своего партнера. вчера и понял, что это надолго. Его смесь с и... Все, два, два, два. Все, давайте, да, пожалуйста. финал Логинга 2013, Воронеж, Бен